с вами Фузиглов и послушайте мою историю. Давайте анимацию. Раз, два, три, начинаем. Я сидел в скамейке и ждал друзей. Я увидел своих друзей и порадовался, что они будут играть со мной. Но они почему-то отказались. А потом я расстроился и заплакал, и пошел домой. Меня встретила сестра и приказала мыть посуду, потому что она была главной в доме. И я расстроился, что сегодня плохой день. Я подошел к раковине и увидел что-то странное. И оно напало на меня, сильно жалило. И я превращался в чудовище. У меня зрачки были непонятными, и зубы были острыми. И я превратился в чудовище. Сестра пошла на звук и не поверила своими глазами, и не верит в чудовище. Но она увидела это и заплакала. Побежала к двери, надеясь, что она спасется. Я, конечно же, побежал за ней. Отчаяние от голода, умирал, и она вызвала такси. Я ее догонял, потому что я быстрее ее была. Я хотела убить ее. А потом машина врезалась в дерево. И таксист умер, а сестра успела спрятаться под машиной. И она отчаянно плакала и закрывала рот. А потом я искала ее, но она была умнее меня и залила себе бензином, чтоб запах пропал. И все это распространялось друг за другом. Впервые он убил 2 подростков, которые играли в Brawl Stars. Он на них напал. И один подросток успел прятаться под скамейкой и надеясь, что он спасется. И вся земля была распространена этим монстром. Друг за другом. А потом эта сестра была жива. Да, вначале, да. И она умерла от голода. Вот, такой у нас был рассказ. То есть не умерла от голода, а от этих монстров. Вот. Если вам понравился ролик, то ставьте большущий лайк, подписку и поделитесь этим роликом своим друзьям. Повторяю, лайк и подпишитесь и поставьте колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео, если они, конечно, выйдут. И всем до свидания, амигос!